Всем привет, дорогие друзья! Вы на канале Оставлено Временем. Канал посвящен обзору старых, забытых, заброшенных домов. И сегодня я приехал вот к такому дому. Но правда я уже внутри. Потому что на улице идет дождь. Конец января. На улице идет дождь. Поэтому не хочется туда лишний раз выходить. Когда буду уже уходить, сниму вам, как дом выглядит. В общем, только сейчас вот залез и вижу, лежит вот керосиновая лампа стеклянная. Дом большой. Я надеюсь, что порадует своими находками, предметами. Может быть, будут фотографии. Хотелось бы. Тут нас встречает такая вот русская печь. Огромная. Может быть, есть где-то спички. Так, со старта не вижу. О, смотрите, какой тесак. Мясо резать. Тут у нас прихваты, целый комплект, разные, большие, маленькие, еще какая-то штука, я не знаю, что это, для чего, Г-образная. Напишите, пожалуйста, в комментариях. Вот, терка, шинковать капусту. На улице такая погода отвратительная, вообще не хочется выходить. Слышно, как дождь капает. Это, кстати, на сегодня последний дом в моем списке домов, который нужно посетить. И поеду домой. Ехать далеко. Может быть, кто-то хочет поддержать меня. Я оставлю ссылку на Бусти. Исключительно буду использовать вашу помощь на поездке, на топливо. Вот эти перегородки комнатные. Почему они не делались до самого верха? Почему они вот заканчиваются здесь? Всегда интересовался этим вопросом. Вот большой стол такой круглый. Но часто попадается на самом деле. И здесь такая композиция. Два голубя. Кто-то рисовал, наклеил фольгу. Красиво очень сделал, старался кто-то. Жаль, что сейчас это лежит никому не нужное в этом доме. Тут у нас сумка интересная. Насколько старая она. Ну, понятно, дело советское, но интересно, каких годов. Вешалка прогнулась от времени и от груза, которые оставили хозяева в виде курток. Куртки уже никому не нужны. Да и в целом дом, несмотря на то, что он такой большой, скажем так, добротный, скорее всего, со временем просто развалится, как сарай напротив. И на этом все. Давайте зайдем сюда. Это летняя веранда, как я понял. Вход с улицы. Там уже улица. Ну да.
Тут тоже интересная сумка красная. Ну, непонятно что. Ух ты. Какой красивый кувшин. Белый, глиняный. Пыльно очень. Жили мышки в этом сундуке. Они везде живут. Никуда не деться от них. Мед. Банки в виде бочки, бочонка. Какая-то крышка от термоса. Пищевая сода. Снова мне попадается сода. Старинные бутылки. Тоже интересно, каких годов будут эти бутылки. А это, наверное, чтобы сушить всякие приправы, траву. Тоже тубус. Я понял, от противогазов, наверное. Такие тубусы. Или мне кажется, или она это металлическая алюминиевая тарелка. Я вот смотрю, что она какая-то посеребряная. Ну, оставим, как было открыто. Вот у нас тут самая большая комната. Огромная, я бы сказал. На входе такой сервант. Как он открывается? Двигается дверца. Вот сразу увидел, что это такое. Стакан, бокал, а в нем какие-то, не знаю что. Ну вот есть спички, кстати. Если это спички. Это гвозди. О, я нашел человеческую челюсть. Никогда не было такой находки у меня. Человеческая челюсть с золотым зубом. Вот так вот. А вот верхняя часть. Не знаю, как они правильно называются. Протезы, не протезы. Напишите в комментариях, кто знает. Топочная часть. Как она, прогревочная. Вот с такой дверцей, старый всадник на коне. Кстати, неплохо сохранилась вроде печка, да? Да и дом в целом как будто бы крепкий, он большой, его строили, сразу видно, что с надеждой на то, что он прослужит долгую жизнь. Но скорее всего он и прослужил очень долго людям. Просто что в один момент стал никому не нужным, как это часто бывает. Ну, никто не знает, как правильно. Кто-то пишет, что надо возрождать деревню.
Кто-то пишет, что это все связано с тем, что нет работы. Естественно, человек будет уезжать туда, где ему лучше. В данном случае лучше в городе. Я, наверное, частично соглашусь и с первым, и со вторым мнением. В деревне это круто, но до той поры, пока там есть что делать. Как только там становится нечего делать, естественно, человек уедет туда, где ему будет лучше. Так, ну а тут, судя по всему, жил ветеран. Грамоты, фотографии вот этого ветерана, наверное, либо это другу. Сейчас фонарик включу в другом режиме. Чтоб не слепило. Ну, смотрите, серьезный молодой человек. Это, наверное, фото друзей, потому что разные люди везде. Ну, женщина в пальто. О, что это за штуковина лежит под ногами, не увидел сразу. Какой-то кол металлический. Никогда не встречал такое. Кто знает, что это? Напишите, пожалуйста, в комментариях, очень интересно. Ну и весит грамм, наверное, под 300, 200, 200-300 грамм. Тоже. Поздравляют комитет комсомола. Поздравляют, в общем, ветерана. Вот его фото, только увеличенное. Какие-то звуки. Я надеюсь, что это просто дождь. Зацепился за люстру. Фонарь. Вот со старой батареей. Естественно, уже не рабочий. Да и лампочки нет. Но батарея еще старая, оригинальная. А тут у нас 80-й год. Календарь 80-го года. Тоже картина такого плана, как мы видели в начале. Это схема телевизора «Горизонт». Вот и сам телевизор «Горизонт» стоит. Вот, наверное, этот же молодой человек с супругой. Красивая, счастливая пара. Кровати железные эти. Даже писали люди, что спросом пользуются. Но, честно, я никогда не встречал человека, который искал бы такую кровать. Ну что ж, такой вот дом. Я сейчас подойду к сараю. Может быть, там
будет что-то интересное, покажу вам, включусь. Если нет, то сразу попрощаюсь с вами. Это был канал «Оставлено временем». Обязательно подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Очень важно, когда от вас есть обратная связь. '69 год, кстати. Ладно, друзья мои, я поехал дальше. Ну а вам всем желаю мира и добра. Всем пока.